Прежде чем рассказать про камин, как он устроен и как и почему он появился на свет, небольшое видео, как выглядит сам камин и как он смотрится в интерьере. Изначально я хотел снять видео про хитрую китайскую лампочку, которая очень правдоподобно передает эффект пламени. И уже получается, как я приспособил ее у себя или без себя. Только вот и обзоров на эту лампочку полный YouTube, и купить ее можно вполне свободно. А рассказывая про то, как я ее опять же приспособил, я все время возвращаюсь к камину. Для того, чтобы видео было цельным, покажу, как выглядит сама лампочка и как она смотрится в работе. Дрова настоящие, не бутафорские. Сделал небольшой костер, и когда дрова, на мой взгляд, достаточно обгорели, потушил и потом в виде кострища сложил над лампой. В качестве держателя для лампочки я приспособил старую настольную лампу. Согласен, можно было бы сделать и поаккуратнее. Но я сделал так. Вроде как временно, но может и навсегда. Применил слово «приспособил» по той причине, что это квадратное отверстие уже было изначально. В это отверстие вставлялась заводская газовая горелка. Строился этот камин в конце 90-х, когда социализм уже кончился, а капитализм еще не наступил. Топить в квартирах перестали, а печки на этажах еще не додумались строить. А может, просто думали, что все утрясется и на следующий год все будет хорошо. И опять будут топить, и дадут горячую воду, и не будут выключать свет, и заплатят зарплату. В общем, вернемся все-таки к камину. Получается, этому камину много больше, чем 20 лет. Я буду чередовать рассказ про устройство камина и про сам камин в целом. Конечно, камин я прежде всего сложил, построил и даже разжег у себя в голове. Но хотя бы основные этапы, ориентиры нужно было прорисовать. И это, кстати, те самые рисунки 90-х годов. Сначала про верхнюю часть камина. Ее я сделал из 6 составляющих. Во-первых, жест толщиной 1,8 мм. И фигурно ее гнуть не получается. А во-вторых, этот пис был всего один. В те времена было такое слово «достал». И его надо было так раскроить, чтобы хватило на все детали. Выделены места соединения, где выдержан угол 45 градусов, для того, чтобы после сочленения получилось переходы по объему. Заштрихованы места – это так называемые отбортовки. Я их гнул на 90 градусов и просверлил, крепил деталями друг к другу болтами с гайками на 5 мм. Задняя спинка из фанеры на 0,5 мм. Опять же, меньше веса и больше жесткости.
Здесь видно, как собиралась верхняя часть. Места соединения сваривались электродами. Если варить газосваркой, то железо бы повело. А про сварку полуавтоматом мы не слышали. Еще раз хочу заметить, что это не чертежи, а прорисованы основные моменты, ориентиры. И у меня нет цели выложить подробную инструкцию, руководство для повторения. Сейчас никому и в голову не придет строить подобную баррикаду, даже при наличии болгарки, гибочного станка и полуавтомата. Сейчас о том, как я закрепил кирпичи. Здесь на схеме плохо видно, но в общих чертах в каждый кирпич я вворачивал шпильку на 8 и крепил к жести через просверленное отверстие гайкой. Здесь, кстати, можно заметить и толщину железа, и то, что гнулось оно без гибочного станка. Говорят, охота пуще неволи. И мне тогда хотелось. Мне тогда очень хотелось, чтобы у меня в доме, у меня в семье было тепло и уютно. И хотелось решить эту проблему и красиво, и толково. В общем, по-людски. И ради этого мне вовсе не жаль потраченное на это время. Время и силы, и то, что я рубил жесть зубилом, защищал напильником, гнул киянкой через угольник. Это все я вспоминаю с удовольствием, как приятное приключение. Ну и дальше идет общая раскройка по листу, чтобы все про все вписалось и хватило. Каминную решетку я сделал из старинного кованого фонаря. Он состоял из 3 частей. Я их разделил и выложил в линию. Может, кто и заметит, соединил я их аккуратно проволокой. Тумбы цельные, из дерева, для того, чтобы не было впечатления сколоченных ящиков. Специально выложил решетку, как бы разбитую на 3 части, чтобы было нагляднее, виднее составляющие. В этом месте, как бы в подтверждение моих слов, видно, как из-за того, что эта часть тумбы сделана из цельного куска дерева, ее от времени повело. Деревянные тумбы и каминную доску мне сделали на заказ. Сделал это все мне брат, он в то время работал в мебельном цеху. Рома, большое тебе спасибо, в том числе и за это. Начал рассказывать про камин, и получилась небольшая экскурсия в 90-е.
Чтобы закончить с камином, скажу, что то, что я задумал тогда, я реализовал. Камин вписался в интерьер и грел на все стороны. Но в результате он остался частью интерьера и памятью о тех временах. Но как обогревательный прибор открытая газовая горелка в доме не годится. Первое – это запах газа и угар и сжигание кислорода. Второе – такого источника тепла хватает только на одну комнату. В остальных же холодно и, как следствие, перепад температуры, сквозняки, конденсат или повышенная влажность. В-третьих, непомерный расход газа. Я уже сейчас доподлинно не вспомню, но топил я вечерами по 5-6 часов. И баллона хватило на 3 или 4 дня. И последний. Даже в той комнате, в которой топишь, тепло неуютное. Возле камина прямо жарко, а стены холодные. И тепло, пока горит горелка. Как только выключаешь газ, через 20 минут в комнате некомфортно. А через 30-40 минут во всем доме одинаково холодно. Общий вид снимаю с телефона, держа его вертикально. Я знаю, что это зауживает картинку, но если снимать в горизонтальном положении, то тогда не получится захватить общий вид камина в интерьере. Наверное, это все, что я хотел рассказать про свой камин. Всем удачи!